аҵыхәтәантәи аамҭазы аргылаҩцәа рыбжьара акыр ахархәара рымоуп апластик иалху ашәқәеи аԥенџьырқәеи. Хымԥада дара дзыжьуагьы рхыԥхьаӡара маҷӡам. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы ҳара ишәзеиҭаҳҳәоит афирма Мон Блан иҭнажьуа аалыҵатәы. Абзиара шәымаз ҳаҭырсқәа телехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адараҭара аԥсуа цәа-зхы. Афирма Мон Блан аԥҵара ҭоурых ҳәарада афранцыз ҷкәын ихатә ԥсҭазаара иадҳәалоуп. Иара итәы умҳәакәан даҽакахьы узиасуам. Раԥхьаӡа акәны Жан-Марк Данто Аԥсныҟа дааит аибашьра ашьҭахь, зқьышәи ԥшьыни ҩажәи шықәса рзы. Ус иҟалеит агәы ҳалалратә еиҿкаара амлакра иаҿагыланы ақәԥара даланы, имшира аҽны июни ижәибарзы ишьапы Аԥсынтәыла иқәиргылеит. Дызлаз аиҿкаара аԥҟарақәа инарықәыршәан, иара еиҳарак Галеи Очамчыреи араионқәа рҿы ашколқәеи ахәышәтәырҭақәеи реиҭашьақәа ргылара даҿын. Но это был тяжелый год для Абхазии, да, послевоенный 97-й год. Да, вот эти годы там были огромные, конечно, разрушения везде, на всю территорию. Но знаете, как спустя время я помню тоже атмосфера, которая была в Абхазии, насколько люди были сплоченные. Вот, и люди прекрасно встретили. Жан-Марк Аԥсны иԥшааит инасыԥ. Мадина Аҩӡыԥҳа иареи рыԥсҭазаарақәа еиларҵеит. Убысҟан иӡбеит нхара ҳәа ара даанхарц. Уи ашьҭахь иара усура ҳәа диасит даҽа гәыҳалалратә еиҿкаарак Хеллоу трасҭахь. Уаҟагьы акыраамҭа аус иуан. Работал как логистик для этой организации, организовал работа саперы. Тогда это была большая организация, где-то порядка 500 сотрудников было в организации. И вот эта территория, где мы сейчас находимся, как раз и мы разминировали вот, эти годы. Да, и спустя какое-то время вы здесь решили начать свое дело именно. Вот, да. Это место. Агәы ҳалалратә еиҿкаарақәа Аԥсны ианықәҵ ашьҭахь Жан-Марк иуацәеи иҩызцәеи рыӡбеит рхатә уск иалагарц. Иалырхит аԥенџьырқәеи ашәқәеи рҭыжьра. Ҩнызқьи бжьба шықәса рзын русуразы ихымԥадатәи изахыбра ргеит ауниверсам азааигәара Қьырала. Амаҷала иалагеит. Ус ашьшьыҳәа русура амҽхак дырҭбааит. Иахьазы ачадара иргыланы ирымоуп ацех ду. Сначала мы возили нескольких палок ПВХ просто чтобы на нескольких окон, и тихо-тихо уже начали фурами возить товар. Это было, мы начали в 2007 году, уже в 2010 году мы перешли сюда, вот в Ачадарах, где начали там ремонтировать здания, которые видите сзади, офисные помещения. Развитие продолжалось, потом мы отдельно, там другой цех, потому что уже мы не вмешивались только в одном помещении, и уже вот дальше построили, вот, где мы находимся на сегодняшний день. Ну давайте пройдемте, вы нам покажете, что вот. Скажите, у вас 3 детей? Да. Старшему сколько лет и чем он занимается? Старший, ему сейчас исполнилось в январе 18 лет. Он в прошлом году закончил 10-ю школу. И он сейчас перешел во Францию, где он продолжает учебу. Он какую профессию себе хочет? Он строительный. Строительный, да? Да. А младшему? А младший 5 лет в детский сад вот, на турбазе находится. И средняя дочка тоже вот, будет заканчивать на следующий год. Вот, тоже 10-я школа. И, наверное, направится вот, наверняка в Москве. А часто они во Францию ездят? Мы стараемся ездить каждый год, чтобы, на первом мои родственники, мои родители там находятся. Стараемся каждый год туда ездить хотя бы на месяц. И для них хорошо, для практики французского языка. Абхазский язык они знают? Конечно. Скажите, а как ваши родственники отнеслись к тому, что как ваша семья, родители отнеслись к тому, что вы здесь останетесь жить, и что у вас жена будет абхазка? Да, очень даже хорошо. Они, родители сказали, лишь бы вы были счастливы. Вот. У меня семья, вот, мой брат живет в Германии, я здесь, в Абхазии, очень, в общем,
В общем, вы по всему миру. Ну да, учился в Англии, а потом сюда попал. Вот так. Вот здесь цех по производству металлопластиковых окон. Вот сейчас мы тоже взяли направление на производство алюминиевой тоже конструкции, фасадные конструкции, все виды там открываний, которые делаются на сегодняшний день в мире. Вот у нас будут производиться тоже здесь. Мы продолжаем, но продолжаем развиваться. В общем. У нас сырье все приходит из России. По договору мы представители, одна большая там российская фирма, вот, оттуда завозим товар. И у нас фурнитура, все замки, все приходит из Германии по прямой доставке. А с какими проблемами вот вы сталкиваетесь в вашей работе? Основные проблемы вот, на сегодняшний день связаны с большой спад вообще строительства там, этого в стране, проблемы у народа с финансированием. И вот в этом году у нас самый большой спад, который был за последних 7 лет. Вот. Вот даже мы были вынуждены вот, с начала года уже сократить рабочие недели на 2-3 дня максимум, потому что в принципе работа не то, все стоит на данный момент. А кто ваши заказчики на сегодняшний день? Частный сектор. Полностью, только частный сектор. Вот. Ну, люди основной, кто после урожая мандарин какие-то копейки сохранили, решили себе поменять окна. Основная масса только частный сектор, 90%. Иахьазы араҟа аус зуа рхыԥхьаӡара ҩынҩажәаҩык рҟынӡа инаӡоит. Ҩынҩажәа ҭаацәара ныҟәнагоит ари ацех. Аамҭақәа еснагь еиԥшым, абизнес унапы аналаку, зны иҟоуп аҿиара, даҽазных аусқәа уара ишуҭаху ицом, рҳәоит аԥшәмацәа. Аха дара ргәы карыжьӡом, уимоу атехнологиа ҿыцқәа раларҵәара иаҿуп. Иацырҵоит иҭрыжьуа аалыҵқәа рыхқәагьы. И продолжаем развиваться, продолжаем инвестировать, потому что все равно наша страна рано или поздно должна быть более активной. Мы в процессе развития. Этот процесс, конечно, сложный, очень сложный, но мы дух не теряем. Знаем, что постепенно это все будет развиваться и должно развиваться на хорошем уровне. И потому мы вот сейчас завозим всех самые последние современные технологии, которые пользуются в мире. Отправляем постоянно наших сотрудников на разные семинары, на практика. И у нас тоже наши партнеры отправляют нам специалисты, которые здесь производят обучение. Мы, значит, сотрудничаем с фирмой Омега Пятигорск, который один из крупнейших производителей тоже пластиковых окон в Ставропольский край. И фирма ГУ, это немецкая фирма, но у них база в Ростов-на-Дону. Вот. Это наши основные партнеры. Много ли сегодня цехов, фирм, которые вот, занимаются этим же самым делом, чем и вы? В последнее время вообще какова тенденция? Их становится больше или как бы меньше? Знаете, как, последние годы, ну, скажем так, до 2015 году было очень большое количество фирм, но и, в принципе, и работа тоже была достаточно для всех.
Но за последние 2 года постепенно очень многих там из-за недостатки работы там тихо-тихо закрываются, к сожалению. Конкуренция присутствует, но, знаете, у нас такой подход, что мы не считаем как конкуренция, мы всех производителей двери и окна друг друга знаем всегда, и в принципе мы в прекраснейшие отношения, наоборот, помогаем друг другу. Но бывает, у одного фирма что-то не хватает. Мы совместно, у нас очень позитивная конкуренция, скажем так. А как называется ваша фирма? ООО «Монблан Абхазия». Монблан – это гора, значит, самая высокая гора в Европе, вот, которая находится на границе между Италией, Францией, Швейцарией. Вот, это что? Монблан мой? белая вершина. Белая вершина. Белая вершина. То есть вы немного Франции привезли в Абхазию? Ну, кусочек, да. Своей родины. Да, сюда с собой забрал. Ари ахырхарҭаҿ еснагь аконкуренциа ҳаракуп, еиҳаракгьы ирацәоуп Урыстәылантәи иаарго имазеиу аалыҵ, ахәгьы марианы убри аҟнытә аҭыԥан иҭзыжьуа рус маҷк иааруадаҩуеит уи аҭагылазаашьа. Аԥенџьырқәеи ашәқәеи ирыхнырҵо аԥара аҳәаан рҽимцакәан ҳтәылаҿы иаанхарц азы аҳәынҭқарра иҳәаа ақәнаҵозароуп арахь аалыҵ мазеи аазго ирзыфеидамхарц азы. Уи азҵаара ӡбамзар, Урыстәылатәи афирма дуқәа рацлабра рҽуадаҩхоит ҳара ҳтәқәа. Аха егьа уадаҩрақәа ыҟазаргьы Монблан амарка иаҵанакуа аалыҵ ахаҭабзиара ҳаракуп. Уи ауп раԥхьаӡа иргыланы хылаԥшра зырҭо аԥшәмацәа. Ус иҟаларц азы аусура напыла акәымкәан ҷыдалатәи аппаратура инанагӡоит. У нас была ручная нарезка, ручная мойка, стеклянного пакета и сушка, а сейчас это все делается автоматически и с очень хорошим качеством. Идет первичная герметизация и потом вторичная герметизация. В общем, все по стандарту сейчас на данный момент. Именно в этом цеху работают 8 человек на производство стеклопакеты. Из них четверо репатрианты из Сирии. Вот, и в другом цеху тоже там 4 репатрианта из Сирии. Вот. Ребята сюда приехали где-то 1,5 года назад. Они сперва здесь, как-то там на повышение опыта пришли. Они очень хорошо себя показались и остались с нами, в нашей организации. Мы стекли с разной фирмы привозим. Есть завод «Гвардиан», который находится в Ростове. Есть другие производители из Ставрополя, но мы всегда смотрим на самого рынка по качеству и по ценовая политика. И где выгоднее, оттуда и привозим, в принципе, сырье. Ари аҭыԥаҿ идыргылаз ахыбрақәа рацәоуп аусура арманшәаларазы. Иахьагьы иҿыцу ҳаамҭа иақәшәо атехнологиақәа рхы иадырхәоит. Ражәақәа рыла иҭрыжьуа аалыҵ ахә уамак ицәгьаӡам, иҵегьы иладырҟәырц рылшоит. Аха ус ҟарҵара егьырҭ еиҳа имаҷу ацехқәа рыҵадырӡуеит. Дара ус ирҭахӡам, ирҭахуп зегьы аус руларц, рҭаацәа аланыҟәыргаларц. Ажәакала аиҩызара пату ақәызҵо фирмоуп Монблан. Вот этот стол, крупноформатные раскроя стекла, его основные преимущества в том, что, во-первых, за счет алмазной резки стекла соблюдается очень высокое качество распила стекла, низкий процент отхода. Это очень сильно позволяет снизить затраты производства, потому что и в данном случае даже утилизацию стекла, потому что у нас проблемы, куда стекло перерабатывать в дальнейшем после отходов. И здесь получается практически 3-4% отхода стекла, которые очень легко потом утилизируются. Ну и, соответственно, скорость производства увеличивается за счет того, что человеческий фактор здесь минимален. И получается, что в большей степени режет робот. Вот. Сколько вы можете за сутки производить? В районе 300 стеклопакетов. А производите на самом деле? В настоящий момент до сотни. 60-70. 100 это хорошо сейчас. Само оборудование все полностью, оно, конечно, не дешевое.
приобретали его благодаря нашим партнерам лизинговой программе, приобретали его в России, как повторюсь, через наших партнеров. И, в принципе, поставили мы это оборудование где-то в 2011 году. Вышли на полную мощность мы спустя практически 2 года, но потом впоследствии произошел как бы экономический спад, и в настоящий момент наше производство, конечно, хотелось бы желать лучшего, но вот стоит таким вот образом. То есть работаем 30% от мощности, которые могли бы как бы выполнять, исполнить. Жан сказал, что это вы придумали. Ну, Что это такое? Как это арфа? да, это так называемая арфа, это она позволяет упорядочить перенос стекла со стола в дальнейшем на мойку. Здесь все как бы элементы, они пронумерованы, потому что стекло режется по определенной программе. И для того, чтобы избежать путаницы в очередности в проводке стекла через пресс, они укладываются на арфу. Она очень подвижная, ее можно катать по любому цеху. То есть, во-первых, исключается бой стекла. То есть человек как бы не связан с тем, что он вручную это стекло переносит, он просто подкатил его к мойке, поставил туда и все. То есть мы стараемся полностью максимально обезопасить производство, потому что стекло это есть стекло, это и рез, и травмы. В данном случае здесь все максимально безопасно для человеческого труда. Хымԥада аԥхьаҟа русқәа маншәалахар, аусурҭа ҭыԥқәагьы ирыцырҵоит. Избанзар, зынагӡара ргәы иҭаркыз даараӡа ирацәоуп. Уи аԥсҭазаара аларҵәаразы иахәҭоу аусқәа рымҩаԥгара иаҿуп уажәы. На месте мы не стоим, несмотря на кризис, как бы мы стараемся сейчас внедрить новые технологии в области светопрозрачной конструкции. Это все, что касается всевозможных видов открываний, которые на сегодняшний день присутствуют вообще в этом бизнесе. Это и автоматические двери, и карусельные двери, и двери-раздвижки, и просто раздвижные балконные двери. То есть все, что связано как бы с тем, что человеку было бы удобно выходить в большие порталы, мы это все сейчас планируем производить. Оборудование уже завезено, сейчас осталось только лишь решить вопрос непосредственно с материалом. Ну, вот небольшая загвоздка именно финансов существует. Ну, а так, по большому счету, мы, в принципе, уже готовы это дело начинать производить. Ну и плюс ко всему прочему, полностью сейчас решили перейти еще на то, чтобы производить алюминий. Вот. И все конструкции, это офисные двери, это витражи, это вентилируемые фасады для зданий, для гостиниц, для торговых центров. То есть, в принципе, все, что сейчас считается модным в мире цветовой конструкции, мы готовы как бы это все уже производить и делать. Таким вот образом. Все будет из России. Да, это хороший профиль, алюминий, сибирский профиль. Вот. В общем, я зарекомендовал уже в своем качестве, да, мы уже опробовали его в нескольких вариантах. Несколько объектов мы уже закрыли этим профилем, и, честно говоря, люди очень довольны и, по большому счету, планируют в дальнейшем с нами сотрудничать. Ажәакала, Монблан ари ахырхарҭаҿ иҟоушьҭеи абар жәашықәса инареиҳауп. Ари аамҭа иалагӡаны алыҵаахәыцәа рыбжьара иақәнаго аҭыԥ бзиа ааннакылахьеит. Аԥхьаҟагьы ишьҭырхыз аҩаӡара ламырҟәыкәан, аизырҳара ргәы иҭоуп аусҭкылаҩцәа.